Человек идет с собакой и видит, что возле его машины кто-то копошится. При, при окрике человек начинает убежать. Собака опускается на задержание. После этого человеку дается команда руки вверх. Человек обыскивается. После этого конвоируется. Собака должна внимательно следить за конвоируемым. После этого собака опускается к автомобилю, чтобы посмотреть, что он там прятал. И собака нашла закладку. Красава. Кожен наркоман знайде на закон <риклад> очень швидко. Ваші оплиски нашим кнопкам. А зараз я хочу надати слово нашому побратиму Олегу Петренку, народному депутат України. Рады витать ки киян в этом историческом месте.